Aluno. Kiara, isso. Kiara. Ide. Passa mal. Kiara, normalmente. Да. Малкис, Kiara. Специально промолчал, посмотреть на ее реакцию. Но она знает, что я против любых хиппи же. Не, молодец. Хоть тогда дворняжка напала, хоть они из-за мяса через забор бывают грызутся по мелочи. Но Киара молодец. Если ее не трогать, она сама не тронет. А вот Дина, она такая была, что она могла и напасть. Поэтому, ну так, в шутку, не в шутку, но пыталась нападать. Но это вот... Так, Луна! Это бы плохо бы закончилось. Молодец, Киарочка, молодец. Молодцы, молодец, мои слезы, молодец. Вот, чужая собака, по сути, да? Главное, чтобы та не... Видите, что? Нельзя, Киара, ну ты что, ну что это? Нельзя, Киара, успокойся, малыш. Сюда иди, Киара. Молодец, все хорошо. Видите, напрягает, нельзя, нельзя. Не бойся, на тебя не нападут, как в тот раз. Молодцы. Молодцы. У меня собаки, видите, живут в коллективе, они знают, что можно играться. Молодец, Киарка. Киарка течь начала, она еще, видите, все, она уже подружилась, молодец. Она уже поняла, что от нее не исходит агрессии. Молодец, умничка, вот она умничка. Киара, сюда, сюда идите. Киара, эй, надо. Ай, красиво. Эй, надо. Все, все, все. Все, надо. Играй, надо. Ай, только с питбулем надо следить, чтобы эта игра не переросла, тем более с чужой собакой в драку. Видите, холка дыбом все равно слегка. Потому что он-то напала, дворняжка, но, слава богу, у моих питов психика хорошая. Потому что они у меня травоядные. Так, ладно, Киарка, у меня куча дел, пойдем. Киара, иди сюда. Давай, давай, малышка, на. Так, все, надо Киарку закрыть. Ну, надо же было дома. Гуляла, гуляла, дома сходила. Молодец, не изменяется традиция. Так, Луна, Луна, Луна. Я ругаться буду, нельзя. Нельзя. Ты посмотри, выскочить хочет. Выскочишь, по лбу получишь. Нельзя. Ты что, не понимаешь, Кими? А? Глупая такая. Нельзя. Молодец. Умничка. Так, все.